И всем привет, привет, вы на моем канале Полина Бантик, и мы сегодня с вами будем проверять что-то вот такое. Для этого нам нужно судок, вода в судку из крана. И вот этот набор. У меня уже тут в машине, в машине, в машине, в машине все сыпалось. Так, для начала у нас тут есть красители, я их ставила вот так на свет в машине, они ставали как светящие какие-то. Так, для начала тут нам надо засыпать вот этот черный порошок, и неоткуда взялись ножницы. Одной пакетики интересно. Uh -huh. Да, один. Uh -huh. Ты думаешь? А зачем ты uh -huh. два поставила? И дальше мы должны перемешивать. Тут все по-английскому, так что перемешиваем не пальцем, как там показано. Я буду перемешивать вот такой палочкой крутялочкой. Аврора, спасибо за такой набор. Интересно, чего? она будет расворачивать себе. Ну что ж уже есть. Процесс есть. Хоп-хоп, хоп-хоп. И все, я уже она захотела дальше. А так открываю. Скро... А так открываю. А, я прям целый тюбик открыла, а тут надо кого-то с. у нас будет глазик розовенький? Я типа что с такого даже бачила в ютубе. Хвостик розовенький. И плавнички. Ну и конечно же нос. Вот так. Так, розовый оставим. Дальше у нас будет фиолетовый. Это фиолетовый. Да, и заполняем ним все самого. Да, у меня фантастика такая разнообразная. то той то цвет, то и то цвет. Вот, это мои два любимых цвета, но еще у меня есть любимый цвет синий. И шо? Ну, все побольше. тут оттыкнуло. И шо? О, о. Я хочу ну, ну, хай щепа Ну, мы не стоим, мы все маншем. Ну, хай стоят, маншем, давай пока будем делать осьминожка. Восьмой ножик, вас ножик. Так, тут... Мам, показывается уже.. Так, так. И я вышла за ротик. нашу вот буду вот так уже фиолетовый хласк. Один плавничок такой. Другой у нас будет розовый потом. И вот этот выход мы заполняем фиолетовый Давайте еще вот тут сердечко намалюем. Знаю, не получилось, все а вот так получится. О, сердечко теперь получилось. А для вот я решила сделать вот так. Микс. И перемешиваем. мышечку. Вот это вот так. Розового перемешуємо. Ну, тут и мало розвагу, ось вот так витягуємо. Уй, тюбики в тюбики. Як думаєте, мені всього так заповняти? А? Да? Мабуть, тут ось так виходить. Раз, два, три. О, він вийшов якийсь... Такий прикольний у мене. На дивіться, нате вам щастя, А Я думала, тут буде більше формочок. Ну нічого, зробимо багато раз однаковий. Так, ти у нас посунься, У нас і не сильно получиться. Засун. Тепер ти тут будеш плавати все своєї життя. сейчас мне надо эту формочку вымыть. Тут такие сопли получились. Может, таки должно получиться супли? Вот такие. Я уже начала делать другого вот такого рыбку. Ой, дельфина. И мы с мамой поместили их вот сюда. Ой, ой, ой и заполню дельфинчика. Я его сделала с пятнами аккуратно, чтобы глаз мне не заполнить. Ну ладно, глаз хоть заполню. И вот так. На! Выглядаю так, ну чуть-чуть что-то -чуть просвечивается розовая. Я думаю, мне надо дольше его там оставить, чтобы он там жив. Он уже начал сменчиваться. Где моя серветка? Ось моя серветка. А в это время мы будем делать осьминожкой. Ему я хочу сделать такие глазки интереснее. Сейчас я вам покажу. Так, на вот это Набрать вот так делают вот такие точечки Блин, всмокталась Вот Тут вот, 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 вот есть вода чуть-чуть Блин, а что тут нема других кулеров Вот так Вот так У меня почти все тут А у меня дельфин тут сам отплыв И все вот так Так, погружаємо. А тим применям. Хай дельфін тут плаває, а формочку ми забираємо. О! Це неудачка. Ну, не вийшло, так не вийшло. А дельфіна ми витираємо. М -м -м, він може взагалі не поміститься в бутилку, але нічого. Мамо, бавлюся. Ну, она почти... Не Я хочу сделать кое-что. Вот так. По всей форме. Всю желешку расколбасываю. А тем временем мы можем... Ой, он как желе. Я его прям так в руки не брала. А глаз почти не видно. Залезай. Булькается. А это осьминожек, наудачка. Осьминожек. Осьминожек у нас наудачка. все он якийсь такой, растрепка Ооо. У них в середине вода, тяжелее. Решили добавить еще один порошок, Бо у нас оттуда осьминог не получился. Как вы ви видите, у нем дырка, и из него все стекает. Я хотела его просто засунуть, но а я не то Я подумала, можно закрыть бутылку и поколыхать. <гас> Интересно, что получится. Ну, а мы с вами пока что смешиваем. Ну, ничего. Страшно, ага. Угу. Вот так. Мей дельфинчик понурился. Сейчас. Вот да? так? Что так? Вот угу. так. Вот так. Так они быстрее отстают от своей формы. Дельфинчик, ты еще тут чуть-чуть поплавай, а мы в то время сделаем осьминога. Осьминога, вот так. А дельфин его там хай плавает. Вот так у меня. Вот угу. а тут заливаем. Вот так я вообще все вот это розовую. розовая. Бо у меня очень много этого фиолетового. А сминоги Ну, они у меня, как вы видите, выходят фиолетовые какие а ми... О, дельфінчик, він як как плюшевый. Как плюшевый. Блин, мне жалко, что он не порвался. Он там летает. Вот так, вот так, вот так. Сразу отстань, хай. Ну, цей хоть удачный осьминог. И вынуруем. Нехай. И все, я его, как все, уже порвала. порвала-то, порвала. Главное, нам дали какую-то бракованную формочку. Теперь делаю наоборот. То есть, раз, два, три, Я сказала. Семь, восемь. Вот так. Блин, у меня... все теперь я буду использовать фиолетовый, потому у меня мало розового. Вот так. А мы цены пока что достанем. У нас немного засунулся. Ой, выхнув, я злякалась. Так. Вот так, берем. Это, кстати, лайфхак. У меня там есть такточка. Оно... Ты... Так, у меня мало розового. Я собираюсь. Вот это все. Это довольно таки прикольный процесс. Я вот так за замалюю вот так по очереди. И чуть -чуть разумку, сюда. Так. Так. Теперь их одинаково. И мы вот это забираем сначала дельфина. У меня такой порванный. Булька это. И вот так сразу трусим. Вот так берем, вот так и трусим. Вот так, у нас тут на столе уже потоп. Ну, ну на Я на делать И... И... У него живот будет вот такой, хопа. Плавнику вот такой, хопа, хопа. И вот тут у него вот так заплавлен. А вообще... ихо уже на скике мало, а Ой, заполняем вот так заполняем выше формы формы выше ступеней раз выхушили уже немного я весь зараз выпортила ну на Ой. У У него головка, как подушка-подушка. Не, не... Не пиши, откуда я знаю подушку-подушку. Так. Сделаю вот так. но Я хочу сделать вот так, вот так, вот так. Я что с ним творю? И вот так осталось все. Это все вот так запомнить хорошо. А вот это единственное оставить. Желешка. Царил я к желекой. Но и час. Не. Тихо. Делаю вот так. У меня чуть-чуть неудачный. Прям чуть-чуть. Отплывай чуть-чуть. А я его побыла. а у вот одного вообще отвалилось. Ну, сейчас я буду я кикать. какие-то зеленые бомбочка для ванны. А вот от мы уже можем забрать желеху. Возьмем. А тега можем? Я думаю, да. Давай-то вот так попробуем. Я думаю, сделать еще по одному раз. Будем? Да, да? Если да, то да. Если вам нравится это видео, то ставьте лайки. Я реально стараюсь для вас. Подписывайтесь, конечно. А я перемешиваю пока. не больше никого. Никого мы пока что не обижаем. Только его не всасывай. А тут уже что, нема? У, у нас с миножек неудачный. Забылось. Давай, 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 давай. давай. Ну, воно, воно у нас уже закончилось у меня, то есть. У меня нас немножечко неудачный. Ой, божечка, какой он малый. Все ты остав. Но зато его с легкостью можно закидывать. У нас там то и так и плавает. Би, би, би. Ну а теперь я сделаю, как я и хотела. Иди сюда, баклашечка. И мы закрутили. Сейчас я встану. так ничего не Кроме как чуть-чуть. А вот так я к вам. Ну, я. Такие мармеладки. А их потом можно будет куда -то... в Какую другую баклажку получи, судочек. И всем пока-пока. Вы были на моем канале Полина Бандик. И мы сегодня с вами делали вот такие эксперименты. Если это так можно назвать. И до новых встреч, до новых видео. Всем пока-пока.